Механическая часть рейки имеет свои особенности, и все усугубляется, когда в нее залезает неквалифицированный специалист. Одна из болячек данной рейки – это втулка с правой стороны. Стучит почти у каждой второй машины. Тут стук и люфт незначительный, но мы его устраним путем замены втулки. Сразу чувствуется квалификация и компетенции предыдущего мастера. Он даже не стал закручивать один из 4 болтов, мы практически руками его открутили. Смотрим, что внутри, а тут картина вполне ожидаемая. Внимание вот на эту трещинку, которая и является причиной разных усилий на датчике. Чуть меньше трещинка с другой стороны. Сейчас мы это быстро устраним, а вам спасибо, что досмотрели до конца. А если вам понравилось это видео и вы хотели бы больше узнавать про нюансы авторейк и их ремонта, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки.